Добрый день, друзья! Поговорим сегодня о витаминах, которые продаются у нас в аптеке. Витамины группы В. В1, В3, В6 и В12. Стоит ли использовать их для наших любимых орхидей? Какой они дают эффект? А самое главное, как их использовать? Правильно, чтобы не навредить нашим любимым цветам. Давайте разбираться. В аптеке продаются, по крайней мере у нас, продаются эти витамины вот в таких коробочках, а внутри они в маленьких ампулах. Давайте я вам не буду рассказывать, как они называются профессионально, потому что если кому-то это интересно, вы можете набрать в любом поиске, например, витамин В1, и вам сразу же выдаст, что это называется... Этот витамин называется тиамин. Не буду ломать язык, поэтому давайте так и называть. Витамин В1. Витамин В1, продаются они у нас вот в таких ампулках маленьких. В3, В6 и В12. Что важно знать об этих витаминах и как их применять для наших растений? Могу сказать сразу. Я давно ими не пользовалась, но когда-то их применяла. Эффект замечательный. Но их нельзя все смешать вместе. Витамин В1, он способствует росту наших растений, как зеленой массы, так и корней. Витамин В3 или витамин ПП, его еще называют никотиновой кислотой, он идеально подходит для реанимации растений. Например, если растение стоит и не пускает корешки, вот это дает толчок к выпуску корешков. И его можно применять с каждым витамином в отдельности. Теперь, витамин В6 – это идеальный иммуностимулятор. Его нужно применять после того, как вы лечили чем-то свое растение, например, фунгицидами. То есть, когда вы пролечили свое растение, например, максимом, действие максима заканчивается через 3 месяца, а действие фундазола через полгода. То есть, после фундазола нельзя применять витамины. Только через полгода можно чем-то стимулировать. И лучший стимулятор это будет витамин В6, но в сочетании витамина В3. И витамин В12, он, конечно, участвует в образовании хлорофилла. И вот этот витамин нужно применять зимой, когда мало света, когда растения находятся или на холодных подоконниках, или рядом с отоплением на горячих полках. Вот этот витамин очень хорош. Но опять же, его можно применять вместе с витамином В3 или ПП. Еще одна тонкость, которую нужно знать. Почему я говорю, что нельзя, например, витамин В1 и В12 применять вместе? Потому что один нейтрализует другой. То есть какой-то останется, а какого-то не будет. То есть это бесполезная ваша работа. Если вы слили эти два витаминчика вместе, то есть какой-то отработал, но вы никогда не будете знать какой, а какой-то не отработал. То есть лучше всего применять по отдельности. Точно так же В1 с В6. То есть нельзя их применять вместе. Не нужно. Их можно все применять вот так. Сейчас выставлю вам такой, вот по отдельности выставлю все пары, которые можно сделать. И напишу. Сверху будет идти надпись, например, В1 плюс В3. В6 плюс В3, В12 плюс В3. Вот только так можно применять эти витамины. Еще что очень важно знать. Эти витамины, например, В1
можно применять на растениях не чаще, чем раз в 10 дней, а то и лучше в 2 недели. То есть витамины должны усвоиться. Я бы такие витамины, вот, например, такой коктейльчик или такой, применяла бы раз в 2 недели. Применяла и буду применять их только методом опрыскивания. С утра по листу, и особенно нужно промочить нижнюю часть листа, там, где утром открываются устьица. Потом, вот эти витамины только вот в таком сочетании. 2 витаминчика. Все витамины водорастворимые. И вот, например, 2 витаминчика разводятся на литр воды. Не на 2 литра, а на литр. А вот в таком сочетании B1, который для роста у нас, можно еще к нему добавить или таблеточку янтарной кислоты, которая тоже способствует росту корней. Или же вот такой раствор янтарина. К этому коктейльчику можно добавить янтарин. Вот если янтарин, это 5 капелек, тоже на литр. А если это таблеточки, то 1 таблеточку. Я сегодня хочу сделать для своих орхидей, вот для малышек, которые у меня в размере 1,7. Я их вам все уже давно показываю на канале. Просто хочу обработать их по листу. И сейчас мы сделаем такой коктейльчик. И я вам объясню, как это сделать. Но еще хочу вам рассказать, что, например, вот такой тоник Боннефорта, если вам интересно, можете тоже зайти в интернет и посмотреть, что же здесь используется. Ну, конечно, сзади написано, что это витамины, что это янтарная кислота. Здесь еще есть поверхностно-активное вещество, но которое сохраняет эти витамины, потому что витамины очень быстро разлагаются. И когда я прочитала на сайте производителя, какой же состав в этом тонике, ну я давно его, конечно, уже очень прочитала, значит, состав тут витамин ПП, о том, о чем мы с вами говорили, никотиновая кислота, витамин В1, единственное, что они еще добавляют сюда, глюкозу. Можно использовать глюкозу, но я не люблю, поэтому не использую. И янтарная кислота. А это поверхностно-активное вещество, но оно может быть мылом, но они не раскрывают секрет, что это за вещество. Может быть, для нас это может быть зеленым мылом. Но я не рискую этого делать, но я и не хочу хранить этот раствор долго. Поэтому не добавляю сюда мыло. Я просто развожу этот литр, использую его сразу. Что мне вот 2 недели хранить? Эти ампулы стоят, ну, каждая в районе, наверное, 3-5 рублей, если не меньше. Потому что какое-то стоит 30 рублей, какой-то витаминчик стоит там 40 рублей. Ну, самая дорогая это никотиновая кислота П3. Ну, 10 ампул, имейте в виду, что это 10 ампул, то есть она стоит 13 рублей. Это самое дорогое вещество, вот, B3 это самое дорогое. Остальное все стоит копейки, поэтому хранить его нет смысла. Обрабатывать нужно или утром рано, или вот этими витаминами можно обрабатывать вечером. Причем так, вы обработали, ничего, что там устицы закрыты, ничего страшного. Они все равно в листиках накопятся. И сразу выключайте свет. То есть на свету витамины очень быстро разлагаются. Когда их храните, храните обязательно вот в таких в их родных упаковках и в холодильнике. Так, по цене. У нас тоник Боннефорта продается по цене, ну, когда со скидкой бывают там 180 рублей, а вообще 250 рублей. Ну, сами понимаете, что 2 витаминки по 5 рублей, плюс 1 таблетка янтарной кислоты, которая стоит вообще, по-моему, вся 15 рублей, 10 таблеточек. Ну, и все, собственно говоря, и вода из-под крана дистиллированная или из-под фильтра. То есть этот коктейль стоит значительно дешевле. Его литр, а не пол-литра. Поэтому, соответственно,
я не храню этот раствор. Я к чему это? Я этот раствор не храню. И еще у меня давно спрашивали, я вам давно обещала рассказать, у меня есть вот таких 2 японских витамина. Ну, скорее всего, это не витамины, а это удобрения. 2 японских удобрения. Эти японские удобрения, там тоже на литр буквально от 3 до 5 капель. Что я вам могу сказать? Зеленая для роста, розовая для цветения. Состав этих упаковочек никто, конечно, не раскрывает. Но я думаю, что если это для роста и для цветения, то здесь будет, в зеленом будет преобладать азот, а в красном будет преобладать фосфор и калий. Отзывы, вот я много с девочками общаюсь в группах архаманских, отзывы очень хорошие. Если у вас нет никаких других удобрений, и вы можете купить или достать только это удобрение, конечно, оно дешевое. У нас по цене оно от 40 до 60, по-моему, рублей. Но где-то продают его по 100 рублей флакончик. Конечно, это недорого относительно. И если у вас ничего больше нет, вот ничего вообще нет ни в одном магазине, то, конечно, ищите эти витамины, эти удобрения. А если у вас есть другие удобрения, более дешевые, которые я все время показываю, например, для цветения, монофосфат, который стоит 9 рублей, и его хватит на 10 литров, то искать специально вот это удобрение. Ну вот если вот просто вот очень хочется, найдите в интернете, купите, ну еще и с доставкой будет невероятная цена, поэтому есть, купите, попробуйте. Нет, не надо, не ищите. Есть значительно дешевле, и точно такой же будет результат у наших обыкновенных российских удобрений. Так, ну что, приступим к составлению коктейльчика. Теперь, что я вам хочу еще рассказать про янтарную кислоту. Если вы пользуетесь янтарной кислотой в таблетках, она очень плохо растворяется. Ее нужно растворять в хорошо горячей воде, приблизительно 40 градусов. Обязательно растолочь. Хорошо прямо взять 2 ложки и растолочь эту таблетку. И хорошо размешать, прямо вот сделайте так, чтобы она растворилась. И если вы применяете к такому коктейлю, то есть B1 и B3, еще и таблетку янтарной кислоты, что вы должны обязательно знать? Вы должны растворить янтарную кислоту в горячей воде, потом этот раствор остудить до 25 градусов, потому что витамин В1 при высокой температуре свыше 25 градусов он не работает. Его нужно 24, максимум 25 градусов. Этому все равно, он работает при высоких температурах. Помним опять, что это витамин В3 или ПП, то есть доводим раствор до 25 градусов, и тогда эти витаминчики у вас сработают. Но для того, чтобы не толочь сейчас таблетку, я возьму на литр 5 капель янтарина, чтобы все это прошло быстрее. Вода у нас 25 градусов, 20, вот, ровно 25. Сейчас все такие ампулы производят вот с такой точкой. Это значит, ее не надо разрезать. В этом месте можно ее руками сломать. Значит, сначала B1. Убираем. Теперь точно так же, точно такой же кружочек у B3. Ломается все очень хорошо, не оставляет никаких стеклышек. Но на всякий случай берем ватный диск, потому что, ну, мало ли, у всех сила разная. Тоже пустой.
И я беру 5 капель янтаринчика. Я беру шприц и просто делаю 5 капель. Размешиваем наш растворчик, и он сразу готов к работе. Переливаем. Давайте я подстелю полотенце, потому что сейчас будет лететь во все стороны. Наши малышки в размере 1,7, и мы их стимулируем к росту. Я это делаю вот так. Эти у нас уже и растут, уже и корешочки у них есть. Но можно в любом случае их еще подкормить. Вон растут корешульки какие маленькие. Там маленькие под листиками. Вон он. И вот большой хороший тоже корень. Это у нас парфюмерная фабрика. А это шалерянка. Так, отлично. Ну и теперь, наверное, самое главное. Таким коктейлем я уже вам сказала, что мы обрабатываем раз в 2 недели. Особенно, если вы применяете янтарную кислоту. Я таким коктейлем обрабатываю, любым из этих витаминов, обрабатываю только малышей орхидей. Ну вот маленькие подросточки, которые мы покупаем в 1,5, в 1,7, в 2,5, там 3,5. И, что самое главное, мы никогда такими коктейлями, вот таким коктейлем, как мы сейчас делали, не обрабатываем цветущие орхидеи. Мы вообще никогда не обрабатываем ничем цветущие орхидеи. Не то, что там янтарной кислотой, которая просто дает рост растению. Когда вы обработали янтарной кислотой, растение сразу захотело растить корни и листья. Ей цветы в этот момент не нужны. Может сбросить все цветы. И мне неоднократно об этом писали. Поэтому имейте в виду, что обработка янтарной кислотой даже в добавлении такого коктейля может натворить бед. Могут все цветы быть сброшены. Поэтому, когда вы решили обрабатывать свои орхидеи или такими витаминными коктейлями, или любыми удобрениями, вы сначала подумайте, для чего я это делаю, для чего я это применяю. Например, мы сейчас применили к малышам для роста. Ну, потому что применять вот вторые витамины, это для стресса. Вот когда вы их принесли, купили только, они у вас постояли недельку дома, я, например, не обрабатываю таких малышей в течение 1-2 месяцев. Ну, потому что, знаете, конечно, мы всегда говорим, у орхидеи был стресс, ее нужно чем-то стимулировать. И вот начинается эта стимуляция. Да дайте растению привыкнуть в ваших условиях. Не надо сейчас на данный, вот когда купили, на данный момент его ничем удобрять, там, эпином, цирконом, вот этими вот всеми там антистрессовыми препаратами. Дайте ему спокойно привыкнуть к вашей обстановке. Переработать те гормоны и витамины, которые ему были даны производителем. А потом стимулируйте, удобряйте, делайте, что хотите. Но растение должно, то, что оно получило, оно должно усвоить. Так и с этими витаминами. Почему я говорю, что нельзя применять очень часто? Пишут, что сегодня опрыскала одним витамином, завтра другим витамином, послезавтра третьим витамином, а потом вопрос, а что мне делать с растением, оно погибает?
вы можете просто получить от такого частого употребления и витаминов, и удобрений, и каких бы то ни было там стимуляторов или антистрессовых препаратов. Юлечка, нельзя витаминчики трогать. Нельзя, я знаю, что ты очень любопытный. Вы можете получить абсолютно обратный эффект, потому что просто ваша орхидея, в каком бы она там ни было, в маленьком состоянии, в большом, крупная орхидея, вот я попросила Юлю уйти. Юля ушел, лег рядышком и будет слушать, что я буду дальше рассказывать. Послушный, совсем сегодня послушный. Ну так опять про обратный эффект. И вы можете получить обратный эффект. Орхидея не успевает усваивать все эти, чем вы ее пытаетесь напичкать, и чем же вы в этом случае лучше того производителя этих орхидей, того заводчика, о котором всегда говорят, да они перекормлены. Я когда слышу это, вот простите меня, мне смешно. Вот честно и откровенно говорю вам, мне смешно, потому что они не перекормлены, да, их удобряют, да, их стимулируют к росту, да, им дают гормоны. Но вы же получаете растение, которое должно вырасти за год. А что же вы хотите сделать со своими малышами или там со взрослыми растениями, которые вы сразу пересадили, потом отстимулировали? Вы же делаете то же самое, просто вы об этом даже не думаете. Вы не думаете о том, что поливая каждый день какими-то стимуляторами, витаминами, удобрениями, вы просто, я не знаю, целенаправленно, не хочется говорить плохое слово, но наносите своему растению вред. Поэтому давайте все делать правильно. Раз в 2 недели мы можем или витаминами побрызгать, или удобрить наше растение. Почему я говорю, сначала 10 раз подумайте, что вы хотите получить от растения. Вы хотите, чтобы оно зацвело? Удобряйте его с монофосфатным удобрением. Вы хотите, чтобы оно росло? Удобряйте его с азотистым удобрением. Но в это время никаких витаминов давать растению нельзя ни в коем случае. То есть или то, или другое. Почему я вам сказала, что у меня не получается сейчас работать с витаминами? Потому что я работаю с удобрениями. Но так как все просят показать, что же получается от аптечных витаминов, ну давайте попробуем. Я-то знаю, какой эффект, а вам просто покажу. Я надеюсь, что вы меня, вот сейчас то, что я в самом конце рассказывала, надеюсь, что вы меня поняли. Что не надо ни в коем случае стимулировать и удобрять цветущие растения, и что все надо делать по плану, правильно, через большие промежутки времени. 2 недели – это большой промежуток времени. Растение за это время успеет усвоить то, что вы хотите ему, тем, чем вы хотите ему помочь. Так что давайте делать все правильно. Если остались вопросы, задавайте. С большим удовольствием на них отвечу. До новых встреч, друзья!